Здравствуйте! Сегодня давайте рассмотрим тему, как изменить язык в браузере Google Chrome. Запускаем браузер. Как видим, все на английском языке. Как изменить английский язык на свой родной. Сейчас все это проделаем. Итак, поехали. Три точки в правом верхнем углу. Нажимаем. Setting. Опускаемся ниже. Нажимаем на такой вот треугольник здесь. И с левой стороны, чтобы не искать, язык изменяем. И открываем вот такой треугольник. Расширено. Настройки. Добавить язык. Нажимаем. Из представленного списка выбираем свой родной язык. В данном случае я выбираю русский. Ставим галочку здесь. Добавляем. И как видим, наш язык родной добавлен здесь. Но это еще не все. Напротив своего родного языка есть таких три точки. Нажимаем. Здесь проставляем галочку «Display Google Chrome», чтобы показывал свой родной язык. И теперь делаем перезагрузку. И по-новому запускаем браузер. Все, теперь видим все на русском языке. Вот так быстро каждый сможет настроить браузер Google под свой родной язык. До свидания.